Есть места, где само ожидание поезда уже путешествие. Для любителей железных дорог Индия — место притяжения. Потрясающе! Здесь более 64 тысяч километров железных дорог. Настоящий шлагбаум со стоящим стрелочником. Обожаю такое. Кроме того, каждый день миллионы индейцев пользуются поездами. Поэтому, чтобы познакомиться с индийцами и открыть страну, я поеду из Мумбаи на юг Индии на поезде. Итак, начнем. Под стук колес. Мумбаи, или по-старому Бомбей. Здесь началась славная история индийских железных дорог более 1,5 веков назад. И здесь начало моего приключения. Мумбаи стал городом крайностей. Здесь огромное состояние соседствует с величайшей бедностью. Надежда на успех, улучшение жизни привлекают миллионы индийцев в экономическую столицу, которая продолжает расти, расширяться и преображаться. Мумбаи меняется и тянет всю страну за собой. Мумбаи воплощает и разрушает мечты. Говоря об экономическом буме в Мумбаи, стоит упомянуть здания, которые растут повсюду. Смотрите, как их строят. Парни цепляются за строительные леса. На этих хлипких лесах нет даже досок, по которым можно спокойно пройти. Смелые парни. Мумбаи – самый населенный город в одной из самых перенаселенных стран мира. Движение адское. Чтобы куда-то добраться, приходится цепляться. Хотя выглядит не похоже, но я направляюсь к культовому месту. Все любители железных дорог мечтают об этом монументе, потому что в Индии существует два наиболее фотографируемых объекта. Первый — Тадж-Махал, второй — изюминка индийских железных дорог. Вот он, вокзал Виктория в Мумбаи. Это больше, чем вокзал. Скорее, это собор. Тут есть все. Купола, стрелы, витражи. Горгульи повсюду. Обезьяны, павлины, львы. Колоссальный монумент. Сегодня он официально называется иначе. Теперь это терминус Чхатрапати Шиваджи. Однако большинство местных жителей продолжает называть его Виктория Стейшн. Это его ласковое прозвище. Иногда здесь может случиться, что вы будете идти против потока. Но не волнуйтесь, потому что хотя это физически сложновато, но не доказывает, что вы движетесь в неверном направлении. В этом душном перенаселенном городе линия жизни — артерия, которая доставляет кислород. Это поезд. Единственный способ быстрого передвижения, а также самый дешевый вид транспорта. Короче, каждый день в Мумбаи почти 7 миллионов человек садятся в вагоны. Самая высокая плотность пассажиров в мире. И если вы садитесь в поезд в Мумбаи, один совет. Лучшее место у двери, высунувшись под ветерок. В вагонах нет кондиционеров, так что освежаться можно лишь так. Из сотен тысяч человек, садящихся в поезд каждый день, мало кто думает о том, что происходит за стеной. А здесь самые потрясающие уголки Мумбаи. Своего рода огромная прачечная под открытым небом. Каждый день здесь стирают тонны и тонны белья со всего города. И это... Я хочу это увидеть.
То еще место. Очуметь. Здесь по-прежнему стирают белье так, как это делали наши бабушки, отбивая его о камни, хотя это промышленная версия 19 века. Здесь примерно 700 таких камней. Стирают весь день. С 4 утра и до полуночи. При 35 градусах. Среди влажности и испарений. Странное место. Сколько часов в день у вас руки в воде? 5-6 часов. А это не больно для пальцев? Когда очень больно, надевай перчатки. Но когда руки сухие, боль проходит. А чем вы моете? Только мылом? Мылом и химическими средствами. А что за химические средства? Разные. В основном каустическая сода. Каустическая сода? Да. А что поделать, у нас нет выбора. Мы вынуждены работать, хотя от нее страдают ноги. О да, ноги тоже пострадали. А ваш отец тоже был мойщиком? Да, эта профессия переходит от отца к сыну. И сколько вы зарабатываете за месяц? Это зависит от месяца и типа работы. Обычно примерно 1000-2 рупий в месяц. 1-2 тысячи рупий — это где-то от 150 до 200 евро. А вот и ребенок. Добрый день. Ты выбрал ремонт вместо мойки? Да, потому что здесь я зарабатываю больше. И поэтому могу переслать деньги матери для замужества сестры. И каково приданое твоей сестры, если выразить в деньгах? Примерно 200-300 тысяч рупий. 200-300 тысяч? В то время как твой отец зарабатывает в месяц не больше 2000? Да, мы вместе зарабатываем примерно 6000 рупий в месяц. Но это невероятно. Слишком тяжело накопить приданное. Да, но такова наша судьба. И сколько у вас дочерей на выданье? 5. 5 дочерей. И каждой нужно приданное в 200 тысяч рупий? Да, нельзя выдать дочь меньше, чем с 200 тысячами рупий. Но вам придется работать всю жизнь, чтобы выдать дочерей замуж. Да, еще нужно их кормить, одевать, платить за учебу. Я всю жизнь работаю ради этого. А где ваши дочери? Дети остались с матерью в деревне, кроме сына и одной дочери. Вот моя 4-я дочь. Эта встреча меня тронула. Такое впечатление, что я грубо вторгся в мир, спрятанный за железной дорогой. Я думал, что город станет отправной точкой, но он сам по себе путешествие. На следующий день меня ждал поезд. Надо ехать. Итак, я еду на юг. Думаю, что это будет иной мир. Но впереди меня ждет 12 часов пути, что хорошо. Смогу переварить увиденное и мысленно переселиться на эту планету. Добрый день. Намасте. Меня зовут Филипп. Я уже знаю хинди. Привет. Как вам мой хинди? Если сможешь понять наши проблемы, будет хорошо. А что у вас за проблемы? У нас нет проблем. Мы их решаем, как только они появляются. А в чем ваш секрет? Секрет в том, что мы родились уже с проблемами. Погодите, я уже не понимаю. У вас нет проблем, потому что вы с ними родились? Мы принимаем мир таким, каков он есть. Таково наше каждодневное отношение к жизни. Мы не скорбим о нашей доле.
Даже если в вашей жизни случится что-то ужасное, возмутительное, тяжелое, вы все равно сможете это легко принять? С улыбкой? Да. Мы постоянно день за днем сталкиваемся с проблемами. Мы делим наши радости и наши печали. Мы всем делимся. Вот скажите, почему вы видите столько улыбок в наших трущобах? И каково объяснение? Потому что это главный вопрос. Да потому что наша религия учит нас так все воспринимать. Между богатыми и бедными нет ненависти. 43% индийского населения живет ниже черты бедности. Однако никаких революций нет. Такова наша культура. Мы позитивны. Да, мы позитивны всегда. Я понял вашу философию, но когда вы прекратите принимать все и возмутитесь, сказав, что довольны. Возможно, когда достигнем определенного социального уровня, тогда сделаем это. Однако я сейчас еду из Мумбаи, где, честно говоря, идет драка. Нужно спешить делать деньги, чтобы добиться успеха, иначе останешься в стороне. Мне кажется, это не совсем совместимо с тем принятием, о котором вы говорите. Мы пытаемся следовать западной модели, к которой не подготовлены. Ни ментально, ни физически. С другой стороны, мне хотелось бы знать, вы, жители Запада, можете быть счастливы с тем, что у вас есть. Но вы вечно зачем-то гонитесь. А мы не гонимся так быстро. Вы научили нас гоняться. А плохо это или хорошо, будущее покажет. Надо немного проветриться. Я сказал проветриться, но тут плюс 40, так что скорее обгоришь. Можно понять, какая тут жара, потому что продавцы, которые обычно стоят на перроне, прячутся в тени деревьев. Жара. Ну вот, поехали. Вообще-то поездка займет больше 12 часов, как я и предполагал. Потому что я решил поехать сразу до города Кочин или Коччи в штате Керала на юге Индии. Мумбаи, Кочин. Я всегда испытывал симпатию к рыбакам, а я знаю, что там они ловят дедовским способом, который возник во время прихода китайцев в этот регион. С самого приезда я не был разочарован, потому что увидел огромное устройство, в основном из дерева, которое позволяет погрузить и извлечь из воды впечатляющих размеров сеть. День добрый! Добрый день! А что вы делаете? Кого будете ловить? Аргентину, тигровых рыб. А это противовес? Да, в качестве рычага используем камни. Вы вшестером работаете с одной сетью? Нет, всемиром. Всегда с одной сетью? В одном месте? Наклоняется. Поможете? Ладно. Хотя я не силач и не умелец. Не знаю, может, потому что все остальные тянут, но мне кажется, что я тяну небольшой вес. Ну вот. Это хороший улов. 12 рыбешек неплохо. Уберем пластмассу. А сколько рыбы вы ловите за один день? Каждый день рыбак зарабатывает в среднем 50 рупий. Сухой сезон. А в период муссонов можно заработать 3000 рупий.
50 рупий в день — это даже меньше 1 евро, а 3000 — это 50 евро. Снова погружают без остановки. Мне кажется, в какой-то момент возникает чувство повтора. Не понимаю, зачем погружать сеть через каждые 5 минут. Если задержать сеть подольше, что будет? Из-за течения рыба не останется в сети. Я знаю одну хитрость, чтобы поймать больше рыбы. Почему вы не оставите в сети большую вкусную наживку, например, червей или муку, чтобы привлечь рыбу? Почему вы так не делаете? Наживка не нужна, она не удержится в сети из-за течения. Но можно сделать из лески фальшивых рыбок, которые будут плавать и махать плавниками, чтобы привлечь других рыб. Нет, нет. Да, нет. Почему вы продолжаете улыбаться? Да, вот так. Даже когда не находите рыбу в сети. Грусть, тоска никому не помогала. Сегодня рыбалка неудачная, завтра, слава богу, будет лучше. Сразу видно, у вас получится. Желаю вам много-много рыбы и денег. Удачи. Это было классно. Это здорово. Сейчас я в восторге от Керала. Здесь, на юге Индии, царит совсем иная, умиротворенная атмосфера. Мне хочется получше изучить Кочин, потому что я хорошо помню, как на географической карте в моем классе были отмечены в этом месте путешествия Васко де Гамы и торговля пряностями. Хочется узнать, что осталось от всего этого. Что это, острое? Это пряное. Очень пряное. С перцем. Попробуйте. Попробую местные блюда. Не такое уж острое. Вкусно? Да, но не сильно перченое. Или я слишком много времени провел в Индии и успел привыкнуть к пряностям. Нет, оно не перченое. Спасибо. В Качине имеется очень древнее еврейское сообщество со своим кварталом, где до сих пор существуют мириады крошечных лавок, торгующих пряностями. Пахнет имбирем. А тут запах перца. Есть кто? Ау! Намасте. С ума сойти, запах такой сильный, что в горле першит. Забавно. Есть тут кто? Да, я слышу. Где-то там. Можно зайти? Обалдеть! Да тут тонны перца. Высыпает прямо на пол. Стоит по щиколотку в перце. И это и есть оригинальный перец? Да, перец поступает к нам в таком виде. Мы его чистим, затем выбираем крупные головки, после чего остальное сортируем по размеру. Я и не представлял, что перец просеивают. Щиплет? Щиплет, да? А ноги не страдают от того, что вы весь день стоите в перце? Нет, ноги в порядке. Зато горло часто болит. Иногда астма возникает. Надо же. И вы должны просеять все это? Да, за день мы просеиваем 90 мешков перца. Но это вполне осуществимо. Справляемся. Меня восхищает, что даже здесь, где жара больше 40 градусов, а вы по щиколотку в перце, вы все равно сияете. Вы свежие и безукоризненны. Не понимаю, как вам это удается. Мы из разных семей,
Но поскольку работаем вместе, стали как одна семья. А наш секрет улыбки во время работы в любви и дружбе. Вы прелестны. И как давно вы работаете втроем? Я работаю здесь с 8 лет. В то время зарабатывала рупию в день. Отныне я всегда буду помнить о вас, когда стану добавлять перец в салат. Ладно? Намасте. Намасте. Всякий раз меня поражает эта удивительная способность воспринимать все с улыбкой, даже если очень тяжело. Должен признать, что путешествие по Индии попутно учат многому в жизни. Я договорился о встрече с гуру Нареном. Гуру – это означает учитель, а Нарен – мастер и преподает здесь очень древний предмет каларипаяту. Добрый день. Намасте. Намасте. Вы Нарен? Да, я Нарен. Снимайте обувь. Так это храм? Да, да. Это дух каларипаяты. Боевое искусство Керала передается устно уже более 4000 лет. А какому богу они молятся? Ганешу. Богу с головой слона. А это религия или спорт? Это часть религии. Но больше это образ жизни для обитателей Керала. Своего рода акробатическая йога, вдохновленная движениями 8 животных. Первый уровень – это слон, который олицетворяет силу. Посмотри. Хочешь попробовать сделать слона? Расставьте ноги. Вот так, спокойно. Руки сложите вот так. Локти прямые. Следите за локтями. После этого опускаетесь, наклоняясь и выставляете кулаки вот так. Наклонитесь. Локти должны быть на уровне колен. Вот тут. Что-то эта поза напоминает. Да. Голову. А что с головой? Сейчас лучше. Это слон? Да, это стойка слона. Нет, так я не смогу. Невозможно. Мне нужно начать с раннего уровня. У вас получится? Видите, как он хитрит? Ладно, я понял. Все понял. Ладно. Это впечатляет. Но это, так сказать, поставленный танец или способ защиты? Если я атакую с кинжалом, неважно как, без всякой хореографии, вы сможете защититься? Идемте. Держите. Можно взять? Возьмите. Никогда не нападал ни на кого с ножом. Но мне хочется знать. Готовы ли вы к ударам? Если я так ударю, а он врезал мне по пальцу, все, я побежден.
Извините. Это не понарошку. На этом хватит. Возьмите. Больно? Продолжим тренировку. Она металлическая. Устрашающе. К тому же этот металл покрыт ржавчиной. Если ранить таким, может быть столбняк? Это опасно? Да, очень опасно. Это не только физическое развитие, тут есть внутренняя насыщенность. Когда я вернусь в свой западный мир, какую вещь мне стоит запомнить и применять каждый день из вашего образа жизни? Как вы говорите, что это может быть? Усилие ведет к успеху. Я желаю вам больших успехов. Большое спасибо. Вы великий гуру. Вам не хватило места? Время отпусков, много народу. Мест нет. 40 градусов. А он спокоен. Понимаете, когда есть разделение на классы, это рождает зависть. А у нас такого нет. Мы все счастливы, даже в 3-м классе. Я продолжаю путешествие на юг, к городу Алеппи. Это край каналов. Одно из магических мест на юге Южной Индии. Лабиринт длиной почти 2000 километров из рек, озер, как естественных, так и рукотворных. И все они питаются реками, спускающимися с ближних гор. По ним перемещаются на лодках вдоль небольших хуторов, построенных на узких полосках земли. Атмосфера снова иная, еще более мирная, уникальная. Странно, пустые лодки. Кажется, что никого нет, однако видны головы. Вон, смотрите, которые поднимаются и опускаются, словно поплавки. Потрясающий фокус. Они повсюду. Практически возле каждой лодки поднимается и опускается чья-то голова. Я не понимаю, что они делают. Однако любопытно. Пойдем посмотрим. Добрый день! Здравствуйте. Что вы там делаете? Ловлю рыбу. А что это за веревка с привязанными листьями? Один из нас тянет веревку, привязанную к лодке, чтобы испугать рыбу. Они тут же прячутся в иле. Другому рыбаку остается лишь поймать их. С ума сойти. Вы загоняете рыбу, пугая ее этой веревкой, а затем ловите ее, так? И сколько времени проводите так в воде? 2-3 часа. Давай, прыгай сюда.
Порыбачишь с нами? Я колеблюсь. Иди сюда. Ты же ничем не рискуешь. Ладно. Хитроумно. Это чтоб держаться и не уплывать? Да, потому что нужно тянуть за собой тяжелую веревку. А вы сейчас тянете веревку, чтобы напугать рыбу? Погодите, а где кончается веревка? Она делает полукруг до лодки. Ах да, потрясающий метод. Однако выматывает, приходится постоянно плыть. Мне нравится ваша замечательная шляпа. Спасибо, очень любезно. Мне идет? Красота, красота! То есть вы все время заняты этим? Тянете веревку, чтобы напугать рыбу? Да, я все время делаю это. Хочу посмотреть на рыбаков. Где они? Вон там. Только верни шляпу, потому что тебе придется нырять. Держи. Поплыву к твоим коллегам. Как жизнь, месье? Ну вот, куда это он? Ладно. Вот он. А что вы делаете? Ныряю, чтобы посмотреть, есть ли рыба. Вы смотрите под водой? А как вы их ловите? Ловлю руками. Вы ловите рыбу руками? Но это невозможно. Пошли со мной, нырнем вместе. Ладно, попробуем. Там ничего не видно, ничего. Все желтое, и вокруг одна муть. Не понимаю, как им удается ловить рыбу там. А как вы различаете рыбу? Если нырнуть рядом с рыбой, можно ее поймать. То есть нужно оказаться прямо рядом с рыбой, тогда будет шанс ее поймать? Невозможно и 3 секунды поговорить. Я вижу, что труднее поймать рыбака, чем рыбу. Можешь показать рыбу? У вас изнурительная работа. Выматывает. А вы не устаете? Да, тяжело. К тому же ничего не видно. Я просидел в воде всего 20 минут и уже выдохся. Смотрите, как классно. Вы все время работаете вместе? Кучка друзей. Да, мы из одной деревни. А кто разработал такой метод ловли? Это древний способ, который применяли наши предки. Вот как? А ваши дети тоже этим занимаются? Нет, мы последнее поколение, которое ловим таким способом. Не хотим, чтобы наши дети занимались тем же. Да и они не хотят. Это расстраивает. Это конец чего-то, однако в то же время это к лучшему. Я был счастлив провести с вами некоторое время. Впервые разговариваю с людьми, находясь в воде с зонтиком от солнца. Это замечательно. Прекрасно. Спасибо. Спасибо, счастливо. Пока, ребята. Желаю вам мужества, потому что вы смелые парни. Едва высохнув, я снова сел в поезд. В Индии это легко. Каждый день 11 тысяч отправлений. Самая обширная сеть в мире. По-прежнему жарко. Обстановка расслабляющая. Время сиесты. У меня нет точной цели, но поскольку есть время, я могу предаться своей любимой игре. Рассчитывать на встречу, которая задаст цель. Найти пассажира, который вызовет во мне желание найти что-то неожиданное. Не всегда срабатывает, нужно время, а еще надо воспринимать происходящее вокруг. Держать, так сказать, ушки на макушке.
Микхи? Как? Мирадж? Михи? Микхи? Филипп? Дас? Дас. Дас. Куда вы едете? Куда едете? На Пурам. Пурам? А что такое Пурам? Пурам — это грандиозная церемония. Проходит раз в год. В знаменитом храме в Трисуре. Трисур? Трисур. Там очень-очень много слонов. Там все слоны нарядно украшены, и мы хотим посмотреть на это. А почему так хотите посмотреть? Просто нам интересно. Мы будем рады увидеть это. Будет соревнование. А что за соревнование? Не понимаю. Победит тот, у кого самый красивый зонтик. Это любопытно. Тогда вам нужно выйти в Трисуре и пойти туда, где выставлены украшения. Но это случится только сегодня. Завтра не будет шанса. Отлично, выйду. Нужно сразу пойти туда, как сойдете с поезда, потому что после 3 часов там будет не протолкнуться. Отлично. Это есть поезд. Раз. Встретил кого-то и что-то узнал. Я с вами. Аллипи Трисур. За 1 час в поезде можно завести 15 друзей. Я приехал в Трисур. Это культовая столица штата Керала, знаменитый своими школами искусств, академиями музыки и танца, но особенно своими праздниками. В городе царит суета, что-то происходит. Это чувствуется, готовится. А что это? Зонтики? От солнца? Да, эти от солнца. А все это завтра понесут на себе слоны. Будет много народу на этом представлении? Да, много. Сколько? Больше 100 тысяч. Больше 100 тысяч? Прелестно. А что это такое? Нечто восхитительное? Эти украшения слоны носят на лбу. А что это за плюмаж? Он называется винчамарам. Это опахало от мух из шерсти яков. А если спросите, что это такое, это перья павлинов. Перья павлинов? В самом деле публики уже много, хотя сейчас они лишь фотографируют слонов, которые будут завтра выступать. Здесь самые красивые слоны, настоящие звезды. Боюсь подходить сзади, не знаю, легаются ли слоны. Зато поднимают хвосты. Я думал, они у них маленькие. Оказывается, что нет. У них кожа маленькими кусочками, колючими. Они боятся щекотки? Немного.
Настал великий день, 7:30 утра, и он натирает своего слона, которому, похоже, это нравится. Видите? Он крутит хоботом от удовольствия. И вы так долго чистите его? 20 минут только одну лапу. Это длится 3-4 часа. 4 часа мыть слона? Похоже, ему нравится. Да, он обожает. Какая точность. Вы моете точно между ногтями. Какая забота. Да, чтобы избежать болезней. А где возникают болезни, если его не мыть? Здесь, здесь и вот здесь. И вы моете его вот так каждый день? Обычно его нужно мыть так каждый день. Но вы знаете, не всегда хватает времени. Как мило они протирают каждую часть. Молодцы. Мы моем везде, где есть грязь и куда можно достать руками. А язык? Его тоже моете? Умиротворяющая сцена мойки слона. Это успокаивает по утрам перед выходом. Однако требуется огромная ванна. Потрясающие животные. Добрый день. Вы наездник? Давно у вас этот слон? Уже 15 лет. 15 лет? Как его зовут? Арелен. Я разбираюсь лучше в коровах, чем в слонах. Поэтому в чем его красота? Посмотрите, какие красивые уши. Это также средство защиты. И еще прекрасный хобот. Я вижу его уши, но, если честно, мне трудно оценить красоту его ушей. А в чем она? Почему его уши красивые? Они очень большие. А еще у него красивый лоб. А что с лбом? Он красивый, потому что посередине ямочка? Он гармонизирует с формой ушей, когда слон опускает голову. И смотрите, какой длинный и гибкий хобот. А есть слоны с жестким хоботом? Да, бывает в некоторых районах. А зачем эта палка за ухом? Чтобы он не двинулся с места? Не понял. Палочка за ушком не даст ему двинуться с места? Да, если убрать палку, он пойдет искать себе прокорм. А так он выдрессирован. Палка за ухом означает «я не двинусь». Нет. Если вы уйдете на весь день и оставите палку за его ухом, он не двинется с места? Нет, никуда не уйдет. Так это ручник у слона. Хотя еще есть цепи, осторожность не помешает. Кроме того, слонов отбирали специально по их спокойному отношению к толпе. В прошлом случались несчастные случаи. Начинается небольшая толкучка. На мой взгляд, будет еще хуже. Это событие Трисумпурам одновременно культурное и религиозное. Многие храмы участвуют со своими слонами, а верующие оплачивают украшения, зачастую из золота. В этот знаменательный день божества каждого храма станут объектами особого поклонения. Некоторые нервничают рядом со слонами, а вон те спокойны. Если слон разнервничается, будет 500 трупов. Раннее утро. Толпа становится все многочисленнее. Начинается музыка,
И возникает особая атмосфера. Смесь восхищения, страсти и радости. Сейчас религиозный момент из храма выносят божество. Видите? Его выносят из храма только раз в году. И оно водружено на голову самого красивого слона. Самого красивого, большого и сильного. На его спине 5 жрецов. «150 музыкантов. Толпа собирается в одну кучу. Жара просто несусветная. Больше 42 в тени. Обычно Пурам — это храмовый праздник. Но в Трисуре Пурам уникальный, не такой, как везде. Все телекомпании здесь. Божество двинулось вперед. Медленно, очень медленно. Оно благословляет своих приверженцев, которые распаляются все больше и больше. Вы можете спросить, для чего эти перья павлинов, зонтики и опахала из шерсти яков? Просто когда Махараджа садится на своего слона, нужно защищать его зонтиком от солнца, обмахивать перьями павлинов и отгонять мух опахалами из шерсти яков. А когда выносят божество, с ним обращаются еще лучше, чем с правителем. Это одновременно встреча и что-то вроде дружеского спора двух главных храмов, у кого из них более красивая команда. Так что это смесь религиозных обрядов и эстетического состязания. А вот и слоны. Безумное количество людей. Они повсюду. На крышах, на деревьях. Они просто облепили их. Я не знаю, сколько тут народу. 200, 300 тысяч. Не знаю. Просто здесь встречаются эти две команды. Каждая группа слонов пришла из своего храма, и здесь они сошлись. Морда к морде. Состязание началось. Всякий раз, когда поднимают зонтик, толпа ликует. Тот, кто покажет самый красивый зонт и самого красивого слона, станет любимцем толпы. И это будет длиться долгие-долгие часы. Такое скопище народу оставляет самое сильное ощущение. Мощный пиковый момент. Я многое почерпнул из этой поездки.
Мне кажется, что сила Индии заключена в этом желании поделиться, обменяться, постоянной близости с группой, друзьями, семьей. Возможно, в этом заключается секрет индийцев. Эта тесная связь со всеми остальными позволяет им, без сомнения, лучше воспринимать жизнь, какой бы тяжелой она ни была. Хочется задержаться здесь, не садиться сразу на поезд. Это огромная страна, и сейчас я ее прочувствовал. Я уверен, что Индия мало-помалу, медленно, но заставит вас взглянуть на другой для вас мир иначе и поведет вас по дорогам, которые вы себе не можете даже представить.